Добрый день, ребята! Сегодня будем изучать цвета вместе с собачками. Желтый песик, где же ты? Вот он я, как дело. Вот он я, как дело. Зеленый песик, где же ты? Вот он я, как дело. Вот он я, как дело. Синий песик, где же ты? Вот он я, как дело. Вот он я, как дело. Ю-ху! Красный песик, где же ты? Вот он я, как дело. Вот он я, как дело. Пока-пока!